совсем ничего не осталось. Все распродал. Всю мебель, всю электронику, все, абсолютно все. И все эти деньги отдает этому Симону. Какому Симону? Наставник его в этой секте их ебанутой. Да уж, никогда бы не подумал, что Сережа может в секту попасть. Так это еще пустяк. Вы знаете, что он сегодня учудил? Что? Просыпаемся, значит, сегодня утром. Сережа, что ты делаешь? Пришло время заняться мастурбацией.